Наш герой він пропонує якось зізнатися в коханні Ну, Зізнатися, мабуть, красиво все є багато способів. так? Але ми робимо висновки зівчинків. Нас дійсно вражають, нас якось мотивують на якісь рішення. ці вчинки, так, а не слова, і не зізнання, хоча таке теж може бути трохи. Я повністю з вами згодна і я вам хочу сказати, що Вот говорить действительно можно красивые слова можно купить этот букет там, цветов да? но э, я думаю что для этой женщины тем более женщина достаточно сама решительная. для нее важны действительно поступки. Докажи что ты мужчина а тот которому имеет смысл это простить ради которого можно вот простить эту случайную измену и поверить в то что этого больше никогда не произойдет. Ну, а здесь у нас, конечно, поступки незрелого ребёнка. Мы можем передати те, що якщо стосунки були, ну, досить тривалими деякі роки, то цей хлопець не має знати свою дружбу. Що саме їй вразіть, якийсь вчинок, може якісь питання треба таке глобальне вирішити, щоб дійсно це щось їй показало. А ви думаєте, он знає, що она собою представляє? Они е, три года живут. Вот помните, это, по-моему, в "Утучие мыши" было, а е, что що... Эта книга прочитана, а потом выясняется, что я не прочитал в ней самых интересных страниц. Человеки и женки, чьи разница отношении до зрады? у человека до израды? У человеки по женщину израды и у женок у человека. Это социально исторически сложившийся стереотип. То есть мужчины всегда могли изменять. И это э, извинялось. Даже в средние века, когда мужчина, скажем, изменял женщине, да то ну, когда он уже наглел совсем и в дом, где жила жена, дети приводил любовницу, ну, вызывали его тогда там, в какое-то местное там, управление, да, и говорили, что ну ай-яй-яй, ну купи ей отдельный дом, ну что такое? Да? Или он платил штраф. Если изменяла женщина, то э, это была превселюдная порка на площади, и это там, в самом легком варианте или это была казнь. Потому что в принципе женщина может забеременеть от чужого мужчины. Понимаете? И это важно в чистота продления рода. Поэтому вот это так бы произошло. Поэтому, когда изменяет женщина, то к этому плохо обычно относятся, понимаете. А если изменяет мужчина, ну это же мужчина, ну что, ну, ну вы же понимаете, ну не шпалегавная, ну ничего страшного нет. Ну надо простить и потерпеть. Вот не так далеко пришло. Да, и это тоже. мене є родина, а з Ігорем ми разом шість років. За цей час він розлучився і одружився ще раз. Якби він мене покликав, я б зі своїм не думаючи, розлучилася. Чому не я? Якби нічого до мене не було, він би зі мною взагалі не був. Правильно, без підпису. Ситуація абсолютно стандартна. Прежде всього, звісно, це маніпуляція з його сторони. Але, якщо он був з нею шість років, розвівся, женився заново але не на неї. Конечно, это манипулирование. С ее стороны, она ему создала очень комфортные условия. Почему бы не попользоваться? А, наивность в том, что вот э, если бы ничего ко мне не было, то он бы, как бы не был со мной. Но это наивность, да, это иллюзия, конечно. А, вопрос э, здесь нужно решать опять-таки с профессиональным психологом. И важно для женщины, что? Первое, почему, собственно говоря, что происходит у них в семье? То есть почему ее тянет к этому человеку, а что с мужем? Какие есть проблемы? Вот эти вещи нужно решать. Конкретно, то есть не говорить о том, что почему и что мне вот делать с этим Игорем. Давайте, путина разоб... пусть она разбирается с самой собой. А может быть, она чего-то не видит в муже? А может быть, действительно уже нет любви? С этим нужно разбираться. Очень жаль, что вот это вот терпение женщин, которые на что-то надеются, иллюзорное. То есть не 6 лет, и человек женился снова, и не на тебе. На що ти сподіваєшся? что-то нужно делать з собою? Я пішла від чоловіка до іншого і стало чоловіка жаль. Зараз я живу на два двори якось не по-людськи, а розібратись не можу. без підпису. Друзі мої, я прошу прощення, але я повторюю ще раз. Це ті речі, які потрібно розбиратися і рішати з професіоналами. А, Чому? С одной стороны, опять-таки, это вот э, психология славянской женщины. Жалко, жалко. А жалко что? Причина? Мы не знаем причины, к сожалению, она не указала. То есть причину развода. Почему она ушла от мужа? Что было там не там? И если она все-таки э, возвращается к нему, да, и живет на два дома, значит, может быть, в новой семье тоже что-то не так. Мы должны уважать самих себя. Когда мы жалеем кого-то. Может быть, все-таки эта любовь есть и есть э, какие-то проблемы, которые можно было решить. Ведь нам, опять-таки, легче фыркнуть, развернуться и уйти кому-то другому. Да, или развод, девичья фамилия. Вместо того, чтобы решать э, какие-то проблемы внутренние, личностные, семейные, разговаривать друг с другом, говорить. Ведь мы же э, зачастую не знаем. о том, що думає человек другой, который знаходиться рядом с нами. Хотя ми живемо з ним много лет. Мені страшно, що чоловік часто у відрядженнях. Він такий красень, високий, сині очі доброї статури. Я бачила не раз, як на нього задивляються. А я вже стала немолода. Коли його тиждень немає, в мене серце не на місці, як його вберегти. Валерія 46 років. В інтернеті знайшла. Е как бы совет, как уберечь э, мужа от измен. Это уникально, я должна это зачитать. Уберечь мужа от измены очень просто. Нужно, чтобы женщина давала все, что нужно мужчине, и в постели, и в быту. И еще нужно, чтобы он вас искренне любил. И все будет хорошо. То есть на самом деле совершенно замечательно. Вот, э, с одной стороны, вот отрекись от себя и давай ему все, с другой стороны, ну главное, чтобы он любил. А это как аксиома, это по определению так, это не так на самом деле. Вот очень важно понимать, что ей 46 лет, да, ну, э, то есть на самом деле ему, так я понимаю, тоже не меньше. Он красный, он там, да, голубоглазый, но вопрос в том, что ведь когда-то они поженились, значит, я так думаю, что она э, тоже очень... Да, славная интересная женщина. Это м, проблема уже ревности. А, мало ли что с ним там будет. Я вижу, как на него смотрят. Потому что любое вот, подобное заявление это неуверенность в себе. Когда происходят вот такие вот вещи, нужно, м, вот на самом деле можно действительно дать несколько советов. Первое, заниматься собой и помнить о том, что есть ты сама. Ведь что происходит здесь? Здесь женщина забыла уже о том, что вообще есть ее собственная жизнь. Она дум, она наблюдает, как кто смотрит на мужа. Давайте не опускаться сами. Давайте не опускаться в быту. Давайте не опускаться личностно. То есть нет, если мы дома ходим в старом задрыпанном халате или там в тренингах, да, или там куда-то замызганной футболке, то вряд ли это привлекает все-таки да, какое-то внимание. И вот хочется как-то вот проявить какое-то внимание, погладить, какую-то ласку проявить. Да? Ну, не бывает. А, нужно развиваться. Нужно а, идти своим путем. Это не означает, что расходиться в разные стороны, но иметь свои интересы. Тогда ты будешь заниматься своей работой, своими интересами, а, своими хобби, я не знаю, чем угодно а не думать о том, как смотрят на мужа. И при этом сделать так, чтобы на тебя смотрели. Когда э, женщина приходит с мужем в какую-то компанию, а потом мужчины говорят, слушай, ну у тебя жена, ну класс. Естественно, что ему приятно, но ведь класс это не только внешняя какая-то красота. Второе. Нужно быть в жизни друг друга, создавать какие-то, знаете, вот семейные фотографии, может быть, с которыми муж хочет захочет взять с собой, да, вот всегда, чтобы она была с ним. А при этом нужно общаться, потому что даже когда муж уезжает в командировку, есть ну, много современных методов, есть телефоны, есть скайпы. А, общайтесь, интересуйтесь, что происходит, а, доверять друг другу. Это очень важный момент. Почему? Потому что вот... Что мы любим делать? Это контролировать, не концентрировать свое внимание только на любимом человеке. Это вот практически продолжение мысли о том, что давайте заниматься сами собой. Есть вы, когда вы начинаете концентрироваться только на нем, вам действительно больше ни о чем не ни на что другое не хватает времени, возможностей. Не нужно этого делать, но делитесь с ним своими переживаниями, своими интересами. Простите, да, спрашивайте его, задавайте ему вопросы. И еще один момент, такой очень эм, тонкий, но я все-таки о нем скажу. Вот то, что мы с вами говорили, человек это не животное, и он отличается эм, тем, что он может эм, как-то себя контролировать. Есть способы, которые могут себя контролировать даже наши мужчины, если очень хочется. И если ты любишь женщину, то э, имеет смысл, наверное, не причинять ей боли. Точно так же, как и женщина, если любит мужчину. Хотя статистика говорит о том, что э, примерно одно, э, численность как бы, да, то есть одно количество мужчин и примерно такое же количество женщин изменяют. Но, честно говоря, мой опыт а вот общения с парами... Но ну, все-таки как-то преобладают мужские больше измены. Женщины, если изменяют, то чаще это в ответ, вот, сделать больно в ответ. И я вам хочу сказать, что э, существуют на самом деле другие отношения. Вот э, в, Америке, в Канаде есть пара, которая в начале вот нашего 21 века э, была коронована как самые семейные долгожители. Они прожили вместе 79 лет. В Америке пара, которая прожила вместе 75 лет, и как это не, вот удивительно прозвучит, они действительно это факт. Умерли в один день. Есть такие примеры, наверное, на которые нужно ориентироваться. И мы же прекрасно понимаем, что в жизни этих людей наверняка тоже были какие-то проблемы, но они с ними справились, они их разрешили, и они прожили долгую и счастливую жизнь. Шиспрому до примирення, ми дійсно маємо більше на ньому шансів. Але пам'ятаємо, що чоловік у жіночій уяві це, перш за все, вчинки. Ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим милом. Життя ще простіше до зустрічі.